Селище лише одне з пусток поблизу Горлівки. Тут майже відсутні місцеві жителі, котрі виїхали через загрозу постійних обстрілів. Інтернет розмістей. У вас тут бомбят. То на Харків. Ми звикли, да. Ми, ми живемо тут. Я одработаю фельдшером. У меня в основном старики одни. Уехать я не могу бросить. Жалко мне их, потому что, ну, сами понимаете. А куда деваться? Бабушка одна живет, дед один живет. Куда деваться? Здесь он стоит недалеко, по нему работали САУшки, конкретно из-за террикона, вот там да две, у нас САУшки, танчик работал. Он кирпичами заложен, реально попадали кирпичи, вы можете сейчас увидеть, угу. с дома моего. А так наши вроде молодцы, выдержали без травм. Стараются по позициям пока. Ну позиция прилетает и по местным, там уже как попадет. Да, то, наши только стрелковым, насколько мы слышим, нам отвечают. Стрелковым больше нет. И автоматическим гранатометом. У нас тяжелого ничего нету. Да. Нам работают тяжелые артиллерия, танки, а мы можем только что там, пулемет, А накопали, а нам помогает. Раз, присел, 120-й прилетели, или 8... 8-й. Вот буквально пару дней назад, три дня назад, четыре минометных к нам прилетело вот, к соседям. Держимся <coughs> и а, всегда будем держаться. Давай, Позавчера, уже говорю, пятницу вечером, после шести вечера, вечера началась стрелкотня, стрелковое оружие и потихонечку по нарастающей переходило в крупнокалиберный пулемет, АГС ГС работал и промежутках кидали 82. А -ки. он чуть плотнее и плотнее стал, пришлось выехать на БМП, отработать. Вечером, как правило, постоянно это стрелковое оружие работает. Отцом состояние отличное. Отличное. Просто супер. что, слава богу, сейчас погодка наладилась. В основной враг был эта грязь. Но сейчас более-менее тот самый, то и соответственно и настроение у бойцов стало намного лучше.